Друзья, подписчики, гости моего канала, всем привет! С вами Артур, и сегодня я построю отличный, большой, крутой шалаш. Он будет даже не шалаш, а такая как навес наклонный сделаем. Я для этого даже взял с собой лопату, гвозди, все так прям нормально снарядился. Сейчас, короче, будем выкапывать сперва место под шалаш, чтобы я мог нормально сидеть вот этой вот лопаточкой. И после будем искать перекладины, ветки, дрова, и все это вместе с собой совмещать. Получится что-то, думаю. Так что давайте смотреть. Так, вот тут вот будет, короче, рядом с этой с елкой. Сперва в бачок все. Так можно вообще иглу сделать. Ха-ха. Домик какой-нибудь из снега. Вот так вот, короче, получилось. Прикольненько. И все, пойдемте сейчас искать перекладины. Вот так вот наверх. И от них еще пустить. Вот так вот вниз. Сейчас, короче, все покажу. Пойдемте искать. Вот такое дерево. Оно полусухое, короче, без веток. А теперь берем топор. И сейчас будем их делить, очищать. Вот раз, веточка. Вот два. Ух. Одна ветка, сейчас эту еще. Она вся в снегу. Так, короче, проще говоря, делаем вот так вот. Втыкаем. И берем веревку бичевую. И сейчас будем все это, короче, закручивать, чтобы меньше деревом вред давать. Тут у меня веревка должна быть. Полиэтилен еще будет. Я его тоже с собой взял. И что-нибудь покушаем. Фух. И горелочку как раз протестируем самодельную. Вот она у меня видео, потом оставлю там в описании, чтобы посмотрели. Фу, нож настолько острый, что я даже порезался. Уже порезался. Мусорить не будем, потому что как бы лес все-таки, природа. Вот на это маленькое дерево примерно можно вот столько вот отрезать, примерно метр хватит. Метр. И вот на эту большую березку можно даже побольше, метр два взять, чтобы покрепче все это завязать. Все. Вот метровая, нам, в принципе, будет достаточно, чтобы тут замотать. Так, берем ее, наклоняем, обматываем посильнее, чтобы у нас вся конструкция держалась. И завязываем узлом. Птички поют, барабаны бьют. Зачем такой-то? Вот. Узел. И теперь остатки для красоты можно срезать. Все. Вот так вот у нас получилось. Вот. Такой вот узелок. Ну, это пускай, ладно, будет. Но самое главное, то, что он держит. Нормально. И сейчас, короче, будем... Второе дерево приматывать также. Все, давайте. Вот так, короче, тоже получилось. И вот что получается. Такое добро. Так, теперь сейчас стой. То, что мы отрубали от этих веточек пополам, мы берем еще ветку и перекладину еще одну делаем сверху, как то есть футбольные ворота, чтобы они вот так шли. Вот, теперь ее сейчас накидываем вот так сверху, чтобы держалась. Я, кстати, не вижу смысла веревку ее обматывать, крепить. В принципе, и так нормально держится. Поэтому сейчас еще вот так вот 3 штуки перекладины кинем и будем натягивать пленкой. Все, пойдемте делать. Так.
Все, нормально. Такая конструкция у нас получилась. Добротная. Достаточно. Опа-на. Штатив. Фу. Вообще четко. Вот такой вот получился. И сейчас будем натягивать. А, даже не, сейчас веток еще наложим и натянем пленку. Короче, на улице настолько холодно. У меня вот руки, они мокрые. Я к штативу так их прислоняю, и они у меня прям сразу прилипают. Вообще четко. Все четко, четенько, ребятушки. Вот такая вот у меня большая пленка. Но это прям очень большая, там 1,5 метра на 6. Сейчас от нее просто часть отрежем. Найдем для начала конец вообще, начало этой фигни. Не. Ку-ку! Салам алейкум! Чё ты не режешь? Нож тупой. Вообще как коротковато сделал. Чуть коротко. Ну ладно, вторую сверху. И вот так забиваем. Ой, блин, неудобно так. Нормально. И там тоже так же прибиваем, чтобы держалось. Тоже так прибиваем. Вот. Крепили. И... Все. Теперь там снизу мы сейчас пройдемся скотчем, чтобы... Ну, что вот сейчас это делать? Гвоздями. Давайте скотчем сейчас сделаем по-нормальному. Главное будет держаться и все, нам перекусить. Вот так вот, короче, получилось. Вот. Да, достаточно прикольненько. По бокам, конечно, не стал сейчас закрыть, попозже. Все, заделал. Ну, надо только чуть ее туда завернуть. Оп-оп-оп-оп-оп. Вот раз. Ух. Все. И начинаем вот так собирать снег. И вот так все закидывать. Вот такая, короче, у нас, ребят, получился шалаш. Ну, это предназначен, типа, не для постоянного места жительства, а как вот просто переночевать там разочек, если заблудились, либо еще что-то, не успели там до автобуса добежать. Ну, в принципе, нормально, пойдет. Давайте сейчас кушать, разогреем чайку. Чайку, что там еще? И еды какой-нибудь. Смотрим. Вот такой вот шалаш прикольненький. А теперь давайте что-нибудь перекусим. Вот эта вот горелка восковая, я видео в описании оставлю. Сейчас ее как раз тестирую на деле. Но я же такой подобный пользовался, скажу честно. Так. Это... вот. Это будет моим седалищем. Нормально. А еда у нас вот тут. Фу. Водичка. Узбекский плов. Вот мы его будем разогревать. Кстати, такой уже кушал. Прикольненький. Так, что еще? И колбаски вот такие. Сейчас это все поедим. Я, в общем, не взял себе ложку. Так что будем вот так кушать. Другого выхода нету. Сейчас.
Ну ладно, что сейчас придумаю, пока что надо развести все. Так, пока что в сторону. Вот она, чехольчик. Вот восковые такие там топлива. Но есть, его даже в снег кидаешь, ничего не будет. Но я сейчас придумал еще лучше. Ой, она что-то повредилась. Еще лучше. Бумажка туалетная, просто вот она, в воске. Вот. Давайте зажгем. Ох. Вот так вот. И теперь вот так ее кладем. Такую вот штучку тоже смастерил. Мне как бы нормально она. Вот. Теперь кладем. Открываем узбекский плов. Вам не видно, блин. Вот. Открываем. Давайте сейчас сделаю получше было видно. Вот. Открываем узбекский плов. Ох. И ставим его разогревать. Вот так узбекский плов. Я верю в эту горелку. Она вот как хорошо разогревает. И руки еще греет. Садимся кушать. И чё? И, наверное, домой. Такой вот как бы шалаш. Но он больше для... Вот, чтобы переночевать, я говорил. Не просто жить, а переночевать. Который жить, шалаши, там, дома. Это сейчас все попозже будет. Весной, летом. Вот это вы там увидите. Контент вообще будет лютый. У меня вообще то, что я буду снимать рыбалку, грибалку, там вот охоту по возможности и все такое, всякие постройки. Так, давайте кушать и потом еще поговорим. Приятного аппетита. Ну так, что тут? Да. Ладно, буду кушать. Ляпота, узбекская ляпота. О! Класс, они еще и ноги греют. Вообще четко. О! Класс. И ноги можно пожарить, и колбаски пожарить. Супер горелка, отвечаю. Класс. Белок тут полно прям. И дятлы есть. Вот такие, короче, я купил грелочки. А там Твинтур. Не знаю, как ими пользоваться. Их, короче, клеют на стопу, и они до 7 часов, в общем, греются. Давайте посмотрим, как. А, все понял. Давайте их сперва вот так вот разомнем. Да, эффект есть. И сейчас наклеим, потому что ноги у меня вообще замерзли, скажу честно. О, как их? Вот так вот. Не клеится, потому что мокро. Саш, мокро не клеится. Ну сейчас давайте попробуем засунуть. Вот такой вот, ребят, у нас получился шалаш. Так что я сейчас выдвигаюсь домой. Набрал всяких веток. Там коры, веток, шишек, камушек всяких. Для бабочки-коробочки. У нас дома живет бабочка-коробочка. Поэтому ставьте лайки, подписывайтесь на канал, комментируйте, как вам вообще такой вот шалашик для ночлега. Всем пока!